Нет, правда, я не понимаю. Олег, я что, мало для тебя сделала? Нечего было ждать 3 года, играя в дружбу. Ну, знаешь, она говорила, что любовь-то отстой. И с тех пор отсчет Да, лично. моих нечаянных потерь. Смешно. Я ухожу, Олег. Тебя потрясти? Да нет, ты не понял. Я вообще ухожу. Опять метель, и мается былое в темноте. Опять метель, две вечности сошлись в один короткий день. Только что я не понял, что не вернешь. Давай выпьем за самого красивого акушера-гинеколога в моей жизни. На пороге долго не томись. С чего я решил, что нам опять по 30, что весь мир у наших ног? Ведь теперь у нашей повторившейся любви Вот почему я скучаю, как это по-твоему чувство юмора. вся жизнь. Что композитор не шутит? Я хочу, чтобы ты осталась со мной. Я уже оставалась, это уже было. Я уже тогда была похожа на плохой провинциальный театр. Я понимаю, свои дела. Слава, 6 лет метаться между тобой и Виткой. А потом вообще уйти в третий. Две вечности сошлись в один Смешно, конечно. короткий 30 лет понадобилось, чтобы соединить эти 3 слова. Мне тут просветили черепушку и сказали, что у меня рассеянный склероз. Причем очень быстро. Вот, так что совсем скоро я буду конченым инвалидом. Это ж мы его спасем. Я клянусь тебе, мы его спасем. Две вечности сошлись в один короткий